корейское белое кимчи из огурцов. Белое кимчи – это то кимчи, которое не острое, которое готовится без красного острого перца. Очень освежающий летний вариант. Итак, нам потребуется 3 огурца. Огурцы мы будем использовать вместе с кожурой, поэтому хорошо их помойте в соленой воде. Также нам потребуется 8 перьев зеленого лука, 2 красных перца чили и 5 долек чеснока. Вот и весь набор овощей. Нам нужно будет нарезать огурцы. Перед этим мы отрезаем у них кончики. И далее мы разрезаем огурцы вдоль на 4 части. Затем мы срезаем с огурцов с каждой части водянистую часть с семенами. После этого каждую часть мы разрезаем вдоль надвое. Теперь разрежьте огурцы поперек на 4 или 6 частей в зависимости от длины огурцов. Зеленый лук мы нарезаем кусками в 3 сантиметра. Тонко нарежьте красный перец чили. Дольки чеснока мы также нарезаем тонко. Вот и весь набор овощей, который нам потребуется. Так он выглядит уже в подготовленном варианте, в нарезанном. Далее нам нужна будет вода от промывки риса. Рис я использую белый, круглый, клейкий рис. Первую и вторую воду от промывки риса я сливаю, а третью воду будем использовать. Нам нужно будет 5 стаканов. В данном случае мерная посуда, стандартный маленький пластиковый стакан, 150 мл, около 150 мл. Эту рисовую воду мы с вами должны довести до кипения. Также нам потребуется и обычная вода в объеме 5 стаканов. Заливаем в емкость для кипячения и также добавляем соль в объеме 2 столовых ложек. Хорошо размешиваем соль и также доводим эту воду до кипения. Когда вода закипит, уже подготовленные нарезанные огурцы заложите в кипящую воду и бланшируйте огурцы в кипящей воде 30 секунд. После этого выключите огонь и остудите воду вместе с огурцами, не вынимая огурцы из воды. Когда рисовая вода закипит, дайте ей покипеть 5 минут. Затем выключите огонь и полностью остудите рисовую воду. Когда обе воды остынут, мы подготавливаем контейнер, подходящий по размеру, в котором будем хранить кимчи. И сначала заливаем соленую воду вместе с огурцами в контейнер для хранения. После этого мы заливаем уже остывшую рисовую воду. Лучше всего пропустить ее через сито. Перемешайте обе воды, чтобы они смешались между собой, и после этого заложите подготовленные нарезанные овощи. Еще раз все хорошо перемешайте уже воду и огурцы вместе с овощами. И теперь мы добавим специи, а именно рыбный соус нам потребуется в объеме 2 столовых ложек. Заливаем и еще раз хорошо перемешиваем.
Далее мы добавляем либо экстракт сливы 3 столовые ложки и сахар 1 столовую ложку, или же, если этого нет, у меня нет, я пропускаю 2 столовые ложки сахара. Можно также заменить экстракт сливы на какой-нибудь кисло-сладкий овощ, который можно перемолоть, отжать сок и так добавить 3 столовые ложки. Все хорошо перемешиваем. Храним это кимчи, мы его держим 1 день вне холодильника. Затем храним его в холодильнике. Есть можно это кимчи уже на 5-й день после приготовления. Кстати, важна как само кимчи, так и вода. Употребляют и то, и другое. Храним это кимчи сроком до 4 месяцев. Надеюсь, вам было интересно. Лайкайте, подписывайтесь и приятного аппетита!